Вот. Ну и далее бросаю перспективный взгляд на людей, которых нам все время тычут в глаза. Различные артисты, певцы, творческие личности, они все метущиеся, они все такие вот совершенно невозможные. Но оценивая их с точки зрения отца четырех детей, пяти детей, отягощенного всякими вещами замечательными, приходишь к мысли, что вот пророк, вы помните, замечательное стихотворение Сергея Пушкина, духовной жаждают они, ну и все такое. Вот один пророк, второй пророк, третий пророк, четвертый, Цой, Высоцкий и так далее, и так далее. Я так вот посмотрел, вот это вот было написано лет 20 назад. Пророк не должен жить счастливо, питаться вовремя и пить, а должен кушать водку с пивом и только беломор курить. Он должен плохо одеваться и жить на кухнях у друзей, и каждый вечер напиваться, чтобы после угодить в музей. Он должен спать на грубых досках, чтобы верно суть понять вещей, и быть почетным, но не просто, и для здоровья, и вообще. Пророк не должен бабки делать и рекламировать еду, быть благодушным и дебилом, а то все зрители уйдут. А то все думать начинают, что он пророчит мор и глад лишь для того, чтобы мы, стеная, купили этот сервелат. Пророк не может быть пострижен, ведь он пророк, а не баран, что перхоть до пупа и ниже, а вместо двух зубов передних дыра. Пророк не в пыжиковой шапке, а, это одно слово такое длинное, а в на одном крючке пальто. Всю обувь носит он, как тапки, стоптав, но без носков зато. Семьи пророки не имеют, а лишь несчастную любовь. И чтоб не женщины, а змеи сосали деньги, их и кровь. Он одинокий изначально, на мир взирает сверху вниз. И если женится случайно, то сразу должен развестись. Пророк похож на идиота, обличьем тела и лица. Его обидел будто кто-то, и он страдает без конца. Пророк вообще не может даже на человека быть похож. Он должен злее быть и гаже, и всех вокруг язвить, как нож. И волосатый, неопрятен, и грязен, и неустрашим. Он весь комок мероприятий, что предначертано свершить. Короче, я в пророках только, коль выйдет случай повстречать, тащите вы ко мне пророка, его скорее, чтобы развенчать.